Все в порядке, мы можем продолжать. Встречайте, на этой сцене потрясающий комик Александр Киселев. Всем привет, здрасте, приветосы. Покажите, что вы здесь, ребят. Всем привет! Ну! Всем здрасте. Здрасте, здрасте, здрасте. Похлопайте, пожалуйста, те, кто находится в отношениях. Забавно, что некоторые из вас искренне охуели. Ты в отношениях? Буду знать, ладно. Так, одиночки, похлопайте, пожалуйста, себе по пенису. Так. Чисто как хулиган начал. Я давно в отношениях, да, давно в отношениях. И чем дальше ты в отношениях, возникает этот вопрос, как отдыхать, как развлекаться. Ну, будем честными, как отдыхать — это не мужская проблема. Потому что нам, мужчинам, для отдыха немного нужно. В целом, я могу просто сесть на стул, мне уже будет заебись. Я могу 10 минут сидеть на стуле, и все, что я думаю, да мне заебись. Если будет еще телевизор, это что, отпуск? Ха, неплохо. Проблема с вами, девушки. Это вы начинаете: пойдем погуляем. Пойдем, все гуляют, мы не гуляем, пойдем погуляем. Давай погуляем, пойдем погуляем, давай погуляем, пойдем погуляем, давай гуляй, давай. Ты гулять не хочешь? Пойдем погуляем. Блядь, 6 утра, я сижу, сру, отстань, пожалуйста. Пойдем погуляем, пойдем погуляем, пойдем погуляем. Такое ощущение, девушки, как будто вам всем в детстве кто-то говорил: ты никогда не будешь гулять. И вы ему в ответ: нет, буду так гулять, вы меня охереть, понятно? Я обгуляю все, я и есть прогулка, блядь, я изобрела прогулку. Сусанин ленивый пидорас, вот я гуляю. Видели чуваков, которые валяются в парке? Это не алкаши. Это типы, которые: да я не могу уже гулять. Сколько можно? Мы пытаемся искать какие-то альтернативы. Недавно решили пойти в театр. Кто любит театры? Кто любит театры? Такой, даже такие: да, полностью. Я люблю театры, но честно, я люблю скорее свои внутренние ощущения, когда я оказываюсь в театре. Ну знаете, приходишь, садишься такой: бля, я в театре? Это что, я интеллигенция, получается? Еба! Скорее бы уже конец театра. Чтобы я всем своим друзьям-долбоебам рассказал о том, что я был в театре. Что? Это театр Куклачева? Да мне похуй вообще. Знаете, какое у меня любимое ощущение в театре? Когда тебе приходит смс-ка: ты где? О. Мы пытаемся как-то себя взбудоражить с женой. Недавно, первый раз в жизни, чтобы прям решили предпринять такое решение, решили первый раз в жизни покурить травы. Ну, первый раз в жизни друг с другом покурить травы. Потому что по моему ебалу видно, там явно не премьера, поняли все. В итоге мы сделали по одной затяжке. Мне жена такая: я спать, охуенно покурил. В итоге я обкуренный смотрел, как она спит. Вот что произошло. Просто паниковал от ее храпа. Вообще не понимаю, какая трава, во что я ввязался вообще? Для меня трава — это слишком сложный способ получить панику.